Всем привет! Ребята, всем привет! Приехали на рыбалку открывать сезон по налиму. Налим, жди нас. Кстати, 3 года назад, вчера только смотрел вечером, 3 года назад мы снимали ролик, где тоже сезон по налиму открывали. Это с 10 на 11 октября. Чуть-чуть пониже по течению. Вот, приехали на реку Самары. Памятная для нас дата, мы решили все-таки это обновить. 3 года было назад. Потом был хороший сезон после этого. Зимний сезон был хороший в этот год, кстати. Вот, и поэтому решили начать заново все. Вот, местечко такое оборудованное нашли. Но это знакомое мне место. Здесь частенько раньше ловили налима. Вот, приехали еще раз на разведку сюда, попробовать в этом году. Вот, и как бы тут ребята и охотники, я так понимаю, и рыбаки оборудовали офигенное место. Тут елочки, красота. Ну, сейчас покажу. Полная. Так, вот тут лавочка такая. Такая избушка какая-то, теремок. Вот, тут, короче, у нас елочки, вот сосны. Вот, на берегу прям. Вот такая красивая, длинные ветки. Тут стол мощный. О, мощный стол такой классный. Там вот умывальничек, все, даже с канализацией выведен. Так что вот так вот. Будем рыбачить. Вот там внизу. Вот такое местечко. Денис говорит, тут ловил здоровых налимов. Посмотрим, что будет, что-нибудь не будет ловиться. Так. Уже разбирается. Все разбираем. Давай, вынимай крокодилы. Пришла их очередь. Крокодил, крокожу. И буду крокодить. Уже 2 собрал. Осталось поводки только на них. Все. Да и 3-ю, можно сказать, собрал. Так, 3 крокодила собрал. Багаж катушки поставил, груздью нацепил. Еще повесим по поводочку. Вот, и сейчас пойдем ловить живца. Я сегодня взял поплавочку. Принцесску взял. Сейчас пойдем пробовать. Какую-нибудь живность поймаем. На живца. На насадочку нам надо. Так что, что у нас такое? Нифига себе. О, антенну загнул где-то. К кустям ездил. Ладно, потом выпрямлю. Так. Кормочку нажать. Что, тут будешь? Слева? Справа-то. На тут кресло-то не надо. Нафига нужно? Во. Вообще зашибись. А вон еще лучше сидит.
Ну, такой улов тоже сойдет на налимче. Так, поводочки сейчас свяжем. Из 0,3 лески. Вот такие вот крючочки у меня есть. Старая вот черепаха пригодилась. Тут я все подряд сюда складываю. Вот. Иногда пригождается. Такие, наверное, поставим. Вот такой. Потом еще у нас что есть тут. О, такой вот, наверное, поставим. И еще широкий какой-нибудь. Так, вот он широкий. Такие вот поставим сейчас. Крючочки. Я, короче, ниже делаю поводок, чтобы он... Вот смотри, длиннее груз был, да? Ну да. Можно длиннее, можно короче попробовать. Но он длиннее как бы на дне будет лежать. Грузу, поводочек, крючочек. А так, в принципе, можно... Все, у меня все 3 готовы. Все 3 готовы. Я сейчас, наверное, одну вот эту, которая где-то у меня с грунтозацепом есть такая. Груздил. Вот он. Сейчас я ее пульну вон туда. Вон, наверное. Насажу малькату его. Одного. Потом пойду еще плаваю. О! Че тут поймал-то? Поймал рыбу, да? Это что вообще за рыбка-то? Да вот я не пойму, то ли карась, то ли густера какая-то. Ну не карась. О, сразу поклёвка, понял? Густера какая-то. Конечно, Только что. забросил, поклёвка. Конечно, что ты думал? Не будет? Это слишком мелкое. Ой, даже насаживать-то она сейчас слетит или сдохнет. Заморачиваться, чтобы она живая была. Да я знаю, ну просто сейчас пока пусть шевелится. Тут кроме налима-то еще что-то есть. Рыб какой-нибудь. Судак, штука. Ну вот. Судачок может сейчас взять. Ого. Мелко там. Что, вдруг клиенты задролить меня с колокольчиком? Вот эта наживочка для налима прям само то. Вот он, красавец. О. Крупно. Он там с этим свертлюшком, смотри. Чей-то снасть. Тройник. Поводок вольфрамовый. Тут рыбачил. Блин, что так скользко? А? Че? Побольше? Ну вот поменьше лучше будет захватывать. Целиком что ли его насадить? Может сейчас судачок вечером? А? Может возьмет? Я сейчас его... О. Пока что, потом есть что. Напополам его резанем. На, убил его. Убил воротана. Воротана убил. Осторожно.
влазит в этот. Вот он. Пошла жара, смотри. Вот она. Нифига с него кровище, смотри. Да, он тут уже сидит и говорит, что вы не вытаскиваете меня. Я думаю, там до жопы. Так, ребят, время полчаса 8. Стемнело быстро вообще. Махом, незаметно. Так, вот тут Денис хельца поймал. И бычков наловили он немножко. Или братанов, ротанов. Сейчас вот такую вкуснятинку насадим. Эх ты, блин. Вот так. Прикинь, у него полный рот прикормки. Ты вот кидал кто около берега? Вот он взялся. Вот такой вот насадка у нас будет красивый. И забросим. Да надо смотреть, что может и есть. Мелко. Вообще мелко. Так, где у меня сигнализатор блатной? Блин, в машине. 2 тут было, а остальные в машине. Ну вот я тоже думаю, надо чайку хряпнуть. Да. На бель. Нарезка. По-моему, бель. А, нет, башка этого. Балбеса этого. Братана. Вот так вот. Да я фонарик, чтобы это видно было хоть чуть-чуть. Ребята, время 20:09. Вот первая поклевочка. Пару подергушек было на голову ротана. Вот крайне левая. Ее по прямой закинул. Да, по прямой закинул. Постоянно. Да я вижу, сейчас будем подсекать, будем пробовать. А че, он, видишь, дернул, все, не хочет больше. Давай, как прям чтоб прям крокодил в воду улетел. Попробуем сейчас. Нет, по-моему, ничего. Ничего. На голову этого, да. Ага. Ну, не обгрызанный он так, ничего. Ладно, далее закидываем его. Прямой у меня был заброшен. Примерно так вот был. У меня, ну вот это примерно так была заброшена. Я говорю, далеко я кинул. Так, вот тебе тишина.
крутанем. И это крутанем вот так. Вот. Ну ладно, будем дальше сидеть ждать. Ну да, вот это сейчас прям хорошенько. Только время без 20:10. Да говорю, время без 20:10. Так, сейчас это, чайку вскипятим. Вот такая вот щепочница, ребят. Еще давно уже приобрел, летом еще не опробовал ни разу. Сейчас туда он шишек накидал. Сейчас попробуем. Чаек вскипятим на ней. Протестируем. Немножко бересты. Чаек будет на шишках. А? Прилетели, закидов, залез сейчас, по-моему. Чайник закипает. Сейчас будем чаечек наливать. Ребята, поклевка неплохая. Ага, что-то есть. Или сошел. Сошел. Походу. Обживал всего. Денис сошел, походу. Слышь? Денис. Говорю, сошел. Ну, что-то вроде было сначала небольшое, что выдернул у него изо рта. Поклевка хорошая была, на живого этого. Да. Ты что, костер что хочешь? Давай того берем все и тут же. На этом месте костер. Прохладно стало, вот такой вот костерчик замутили. Пескаря сбили. Да. Ну, у меня вот здесь вот сверху пескарь был, а снизу хвостик. Хвостик сейчас снял, выкинул, обмусорный. Братана надо попробовать. Давай. Пробуй. Светанешь? Угу. Ага. Шик. Ага. Шик. У меня тут все скользящее, смотри. Понял? Тоже скользящий. Да, все И ручка, и катушка скользящая. Да, все скользящее. Ясно, и оснастка скользящая. Понятно. Так, время у нас 10:30. Вот. За все время было 2 таких более-менее поклевки хороших. Одна вот буквально 10 минут назад. И сейчас клюет.
Дергает он. Понимаешь? Да. Есть что? Коряги. Хороший. Ага. В коряшках. Вот он первый. Открытие, ребята! Ставьте лайки. Ух, Заглотил. да, жестоко. Жестоко схватил. Время 12. Вот 15 минут назад у Дениса произошла поклевка на узлище. Короче, он относил его левее вниз по течению к коряге. Вот там поклевка, поймал налимчик. Ну, грамм такой 600, может быть. Для наших краев, в принципе, это так, как сказать, более-менее. Вот. У нас особо крупного тут нету. Так что вот так вот. Клюнул он на пескарика. Вот, пошел Денис перезабрасываться. Я, может быть, сейчас попозже туда тоже одну удочку поставлю. Схожу. Так что налим начал выходить уже, питаться. Вот можно есть, рыбачить. Все, ребят, приехали уже в город, все собрали, сложились. После того, как Денис поймал налим, больше поклевок вообще не было. Вот. Ну, открытие такое произошло у нас. 2 часа посидели, в общем, после этого и начали собираться домой. Да, ну, в целом, вроде как открылись, но... Как Не с- знаю, мнений и мыслей много. Возможно, еще раз туда приедем. Может То быть. есть в более закоряженные места. Вот. И А то, как всегда, открылись и все. Больше нет рыбалок. Больше одного. не ездили. Ну, это у нас межсезонье, поэтому как бы мы так вот проводим время. Вот. Вот такая вот рыбалка, в общем, получилась. Ну ладно, налим поймали. Налим одного поймали, так же как... Сколько? 600 грамм где-то? Ну, 600, С копейками. 645 грамм получается, если без сачка там, ну, 650 групп там даже. Ну, такой же более-менее съедобный для нашего региона, это вполне себе такой нормальный уже вариант считается, там не килограммовый, Как бы, конечно. да. У У нас крупных нету. маленькие, у нас 7-килограммовых 8 нету, и как на северах. Поэтому Ладно, всем удачи. счастья, здоровья, успехов. Всего самого хорошего. Хороших Ставьте рыбалок. лайки, подписывайтесь на канал. У нас еще будет много интересного. Вот впереди, Еще много рыбалок. впереди сезон. Любимый сезон. Зимний Твердой воды. сезон это в любом случае впереди. А так еще, ну, возможно, Ну, рыбалка на щуку и на лиму. Возможно. Может быть. Если получится, все хорошо будет, то дай бог, поедем, может, еще по жидкой воде. Закрывать сезон уже точно. Ну ладно, всем пока. Увидимся. Давайте, ребят, всем пока-пока. Увидимся на водоемах.